Ты пела за бурлило море черное, и найти ему сегодня покоя, пока в море блистают черноморские опалины, и становится к нам еще ближе. Познакомиться Юрий, Тихон, Ирвин, Владислава, Ирвис, Николь, Петр, Зак, Лето, и вместе мы самая музыкальная команда! Вместе дельфины проживают в морях и океанах. Вместе сочиняют песни и отправляются танцевать. Дайте по-детски дельфинам! Яркие краски природы. Там, где взлетают дельфины, рождаются черноморские вулканы. А мы начинаем играть. Дельфины – самые социальные существа. Они любят внимание людей. Именно поэтому выходят на сушу, себя показать, поднимают хвостики и желают всем хорошего дня. Маленькой игре духа соревнования. Узнаем, кто самый ловкий. Сегодня великолепный тройки дельфинов. Самым ловким оказался Ирвин. Юрий, а вы такой же ловкий? А награду получают все артисты. Но дельфины не знают, что такое покой. Они все время в движении, все время на перегонки друг с другом бегут по волнам Черного моря. На высоту 4 метра над уровнем моря. Это были пара Тихон и Ирвин. Но, как заверяют ученые со страниц своих книг, дельфины никогда не перепрыгивают через незнакомые для себя препятствия. Правда? В рамках дельфинария мы хотим вместе с дельфинами разрушить этот миф и выстроим свой барьер. Станислав, поднимайся. Тихон и Ирвин, разрушающие мифы. Легкостью преодолела. Поэтому поставим на паузу артистов и поиграем теперь с Юлией.